Бисмилля, альхамдулилля. Смотрим. В ролике, где мы говорили о салафитах, мы сказали, что и дальше будем еще больше раскрывать и выявлять убеждения вот сегодняшних салафитов. Итак, подключаем все морфологические, психологические, физиологические свойства и ресурсы и понаблюдаем, как он будет разоблачать страшных салафитов. Сегодня, уважаемые братья и сестры, я хочу вас познакомить с некоторыми книгами, из которых они черпают свои мерзкие убеждения относительно Всевышнего Аллаха Азза ва Джалля. И что же это за такие опасные книги, из которых салафиты черпают эти мерзкие убеждения? Что же касается этих книг, то это Китабур Радди аль-Джахмия и Наклу Усман ибн Саид аль-Мариси аль-Анид. Обе книги принадлежат перу Усман бин Саид ад-Дарими. Итак, эти книги, вот они перед тобой, о Саид. Это Накд Усмана, лучшее издание, и Арад аль-Джахмия, тоже ад-Дарими, тоже у меня одно из лучших тахкиков. Теперь, братья мои и сестры, внимание на этот жест. Эти две книги я убираю в сторону. Этих книг я даже не буду сегодня зачитывать. Вот стопка книг перед вами. Я сейчас не буду вас каждым знакомить. В процессе, иншаллах, разбора я буду называть имена автора, страницы и так далее. Еще раз, Саид, сегодня никакого ад-Дарими не будет. И ад-Дашти тоже не будет. И Ибн Таймия тоже не будет. Ибн Кайма тоже не будет. Так кто же сегодня с нами, если страшный салафит со своими мерзкими убеждениями выбрасывает сегодня из лона нашего сегодняшнего выпуска? Кто же будет сегодня? Вот сейчас мы и узнаем. Итак, смотрим дальше. И еще я оставлю ссылку в описании и дам также где-то вот здесь в углу будет ссылка на видео, где я привожу десятки ученых Ахлю Сунна, в том числе и ашаритских, и не ашаритских, но аль-Ашар их признают, которые горячо отзывались и высказывались о ад-Дарими. Иншаллах, по ссылке пройдете. Смотрим. Усман бин Саид ад-Дарими. Сегодня мы коротко пройдемся по первой книге. В этой книге автор приводит как довод множество слабых цепей передатчиков хадисов, а также отвергаемые тексты хадисов. А хадису мункара. Саид, кому, но не вам поднимать темы цепочек или иснадов. Это привилегия или это особенность Ахля Сунна валь Джамаа, но не ваша. У вас нет таких понятий достоверный, недостоверный, потому что вся религия суфийская и также рафидитская, они построены на хурафият, небылицах, однажды говорят, сказали. Только один хадис о зеленой точке чего стоит. Которые противоречат общему правилу танзиха очищения Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля от всех недостатков. О каких правилах говорит Саид? Он говорит о правилах джахмитов, мухтазилитов, аль-Аш'ара и мутакалимов в целом. А это полное отрицание существования Творца, Создателя. Хоть они и не называют это отрицанием, но словами они отрицают. Нету Господа ни здесь, ни там, ни сверху, ни справа, ни слева, ни за пределы мира. То есть их известные слова, что Он не занимает места, не имеет стороны, время не подвластно. И вот это они называют танзи. Поэтому танзи у мутакаллимов это та'тиль. То есть то, что называют ашариты танзи, раньше ас-салафу салих называли та'тиль или ат-таджахум, джахмизм. Недостатку. В этой книге автор утверждает, что арш, трон, издает скрип от тяжести могучего Всевышнего Аллаха сверху нее. И при этом, дорогие братья и сестры, они просто утверждают, что Аллах Та'аля отделен от арша и от своего творения. И как может тогда арш издать скрип от тяжести Всевышнего Аллаха, если Аллах Та'аля отделен от всех творений? И в том числе от арша тоже.
Где же логика? Хотя это им не нужно же вовсе. Именно логику мы оставляем в отношении сущности Аллаха Джалля Уа'аля, потому что логикой это не познается. Вот поэтому ты и являешься полумухтазилитом, раз подчиняешь сущность Бога своей логике. И почему мы не должны использовать логику в отношении атрибутов Аллаха, сущности Аллаха? Ибн Хаджар аль-Аскаляни здесь приводит слова Ибн Аби Хатим ар-Рази, который взял от Юнуса Ибн Абдуль-А'ля, который сказал, что Аш-Шафи'и сказал следующие слова. Внимание. Здесь Аш-Шафи'и говорит о атрибутах Аллаха. لأن علم ذلك لا يدرك بالعقل ولا الرؤية ولا الفكر. Ибо знание об этом, о атрибутах Аллаха, точнее о сущности сокровенном, да, не достигаются ни умом, то есть разумом, ни видением, ни размышлением и так далее. То есть сущность Аллаха это сокровенное. От нас просто остается верить в эти маани. И поэтому то, что о нем сказали салафу салих, что он отдален от творений, и то, что они же сказали, что он сидит, или вознесся, или утвердился, или прикоснулся и так далее, все это мы принимаем и не смотрим даже на то, что в логике необъяснимы некоторые детали, не стыкуются, но они в голове нашей не стыкуются. Но у Аллаха все в совершенстве. Джалля У'а'ля. А теперь приступаем непосредственно к самой теме. Итак, скрип трона. Издал ли скрип трона или издает он скрип трона под Аллахом Джалля Ва'аля? Вот я собрал авторитетные источники этой уммы. Их всех признают, всех до единого. И открывает наш список Ахмад ибн Хамбаль и его сын Абдулла в этой книге Сунна. Смотрим. Вот здесь Абдуллах говорит: «Хаддафани аби». Мне сообщил мой отец. Ну и дальше привел иснад. До слов, что Аллах Джалля Ва'аля, Табарака ва Та'аля, сел на курси. Этот курси издал атит. Суми'а лаху атитун ка атити рахли мина рахли аль-джадид. Скрип подобно новому седлу. Это что? Скрип кто передает? Ахмад ибн Хамбаль, а от него Абдулла. Сейчас я приду еще Ад-Дахаби, который это подтверждает. Вот здесь тоже говорит: мне сообщил мне отец, потом Ваки', это его шейх, Исраиль, тоже имам, Аби Исхак, тоже имам и так далее. И то же самое, что кто-то цитировал данный хадис и смутился. И Ваки' разозлился и сказал: мы застали Суфьяна и Амаша, они передавали данный хадис и не порицали, не отрицали его. Вот книга Сунна Абдуллы, где прямо говорится, хадис, вернее, приводится о скрипе трона, который под Аллахом Джалля Ва'аля. И этот хадис приводит Ахмад ибн Хамбаль. Теперь внимание. Возьмем мы Ад-Дахаби, Китаб аль-Арш, Ад-Дахаби. Он приводит эту же риваю и подтверждает достоверность, что это именно Ахмад передал. Давайте посмотрим. Передал Абдулла ибн Ахмад в своей книге Сунна. В своей книге Сунна, где он делает рад джахмитов. Ан Абихи, от своего отца. Ан Абдуррахман ибн Махди, и цепочки. И тот самый хадис. То есть, вот Ад-Дахаби говорит, что это передал Абдулла от своего отца Ахмада ибн Хамбаля. И это подтверждает Ад-Дахаби. Здесь у нас имам Харб ибн Исмаиль аль-Кирмани, хафиз кабир, всеми признанный имам. Давайте посмотрим. И на него ссылается Ибн Хаджар аль-Аскалани и им аргументируется у себя Фатхуль Бари. Давайте посмотрим. Вот здесь Харб приводит целый иснад до пророка саллаллаху алейхи вассалям. И то же самое. Аль-аршу аля самавати митhl аль-кубба ва валлаху аля аль-арш. И Аллах над всем этим. Валя аль-арши атит. И этот трон издает скрип. Это Харб ибн Исмаиль. Идем дальше.
Теперь у нас Сунан Аби Дауд, тоже признанный имам, хафиз, кабир, джалиль, мухаддис, рахимахуллах. Смотрим. Вот здесь хадис, что «Инна Аллаха азза ва джаль фаука аршихи, ва аршуху фаука самаватихи». То, что Аллах над арше, арш над небесами и так далее. Вот здесь выше. «Ва иннаху ла яитту бихи атита рахля бирракиб». И он издает скрип. Внимание. Бихи. Под ним, из-за него, из-за Аллаха Джалля ва Аля. И теперь вот здесь внизу Абу Дауд говорит. Внимание, Абу Дауд, рахимахуллах, говорит вот здесь. Валь хадису би иснади Ахмада бни Саидин ва хува сахих. И хадис, данный хадис, через цепочку именно Ахмада ибн Саида, а у него много цепочек. Сахих, достоверный, говорит Абу Дауд, рахимахуллах. Теперь открываем тоже сунна великого имама Абу Бакр Ахмад ибн Амр ибн Халид ибн Аби Асим. Как сказал Ибн Асакир, хафиз ибн хафиз ибн хафиз. Давайте посмотрим. Вот здесь он привел иснат и так далее. И тот самый хадис Ибн Халифы, что Аллах над троном, трон над всеми небесами. «Инна лаху ла атитан, ка атит рахли аль-джадид». Здесь напечатка. Хадид аль-джадид. «Ида рукиба мин фикалихи». И Аллах над всем этим, и этот трон издал скрип, подобно седлу или новому седлу. Из-за его тяжести. Тяжесть вернули к Аллаху Джалля ва Аля. Дальше у нас здесь другой, тоже известный имам, Мухаммад ибн Усман ибн Аби Шейба. Его Китабуль Арш у меня тоже лучшее издание. Тут все, альхамдулилля, постарался собрать лучшие издания. Давайте посмотрим. Также привел иснат с небольшим отличием в матне, и он здесь говорит, вот хадис, «Ва иннаху ла яитту бихи атита рахли бирракиб». И он издает скрип, трон, подобно новому седлу под всадником, а арш над Аллахом Джалля, под Аллахом Джалля ва Аля. Это Ибн Аби Шейба. Откроем ат-Таухид, признанный имам Джихбад Нахрир, хафиз кабир, Ибн Хузайма. Автор Сахих Ибн Хузайма. Давайте посмотрим. Он здесь приводит одну версию от Умара. Вот здесь из-за его курси. «Ва инна лаху атитан ка атит рахли аль-джадид ида рукиба мин фикали». И этот трон издает скрип, как новое седло под всадником, из-за его тяжести. Вот, пожалуйста. И Ибн Хузайма сам же удостоверяет. Вот здесь ниже он приводит другую версию этого хадиса, и он, внимание, начинает делать аль-джарх ва та'диль и ставит данный иснад вот второго хадиса под сомнение. То есть он начинает разговаривать о иснаде и скрытых недостатках, да, и говорит, что это мусуль, нету проблем. То есть он разбирает хадисы на предмет слабости или целостности, да, но первый хадис он не разобрал, умолчал, что говорит о его удостоверении, или то, что он считал это достоверным, как и со стороны иснада, так и со стороны матна. Это Ибн Хузайма. Тафсир ат-Табари. Давайте посмотрим. Ну, опять же, у меня лучшее издание, это турки. Вот здесь ат-Табари приводит в тафсире аят 2.5.5, ну, это курси, момент, что курси это между его ногами, «Валяху атитун ка атиту рахаль», и он издает скрип, подобно новому седлу. А теперь внимание, сам же ат-Табари удостоверяет это. Вот здесь он, разбирая хиляф и так далее, какой же более правильно, сказал, что вот это мнение, вот этот хадис более правильный. И еще вдобавок привел более подробный хадис, от которого сердце джахмитов очень радуется. Вот смотрите. «Ауля битауилил аяти ма джаа бихи аль-афр ан Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалям». Наиболее достоверно из хиляфов то, что прошло, внимание, от пророка саллаллаху алейхи вассалям. Он говорит, пришло достоверно от пророка. И он со своим иснадом до кого?
до Ибн Халифы, от Умара, и внимание, что Аллах ля якуду алейхи, сел на трон, и там не остается расстояние даже с 4 пальцев, то есть полностью занимает арш. Внимание. Ва инна лаху атитан ка атит рахли джадиди ида рукба мин сикали. И он издает скрип, подобно новому седлу из-за тяжести. И он говорит, это более достоверно. Это более достоверно. И он же подтверждает этим же афарам. Рахимахуллах. Кто-то может сказать, нет, это не означает, что он... Хотя он-то прямо сказал же, там же написано, что более правильно и привел. Теперь Ибн Кафир комментирует вот этот момент. Ибн Кафир что говорит? Ибн Кафир тоже упоминает данный хадис, но он его ставит под сомнение. Это надо признать, да. Вот именно вот здесь данную риваю, данную версию Ибн Кафир ставит под сомнение. Ну, он, вернее, он так абстрагируется, да, воздерживается. Но что он говорит? وقد اعتمد ابن جرير على حديث عبد الله بن خليفة عن عمر في ذلك. Однако Ибн Джарир ат-Табари упирался на данный хадис, и он подчеркивает, какой именно хадис. Он сказал, Ибн Халифы от Умара. Это та версия, где сказано, что трон скрипит под Аллахом из-за его тяжести. Вот он говорит. Ибн Джарир его удостоверяет, на него опирался. Хотя сам ат-Табари это говорит прямо, да? Но это вот как подтверждение. Дальше у нас Китабу Сунна, признанный имам Абу Бакр Ахмад ибн Мухаммад ибн Харун аль-Халлаль. Признанный имам, это умда в хамбалитском мадхабе. В принципе, он его и распространил, кстати, он его и собрал. Аль-Хатиб аль-Багдади сказал, что Халлаль даже собрал больше, чем сын Ахмада Абдулла. Читаем. Вот здесь глава «Ифбату улювиллахи аля халкихи», утверждение возвышенности Аллаха над творением. То есть он здесь говорит «ифбат», то есть подтверждение. Теперь, что он привел в довод, чем он это подтверждает? Вот здесь смотрим, хадис. Приводит тот самый хадис, говорит, что курси или арш, ну и так далее, над всеми небесами и землями. И он издает скрип, подобно новому седлу, под всадником из-за тяжести. Вот Аль-Халлаль, тоже всеми признанные, особенно хамбалитами, да, главный авторитет, это еще и удостоверяет. Есть у Табарани вот такая маленькая рисаля, называется Сунна. Он здесь тоже это приводит. Это сунна. Еще он приводит в своей книге Аль-Му'джам Аль-Кабир. Давайте именно с Аль-Му'джам Аль-Кабир, потому что эту рисалю мало кто знает. А вот Аль-Му'джам Аль-Кабир знают все, ну, кто маломальски, да, занимается знаниями. Поэтому эту рисалю я беру в сторону, сунна от-Табарани. Но вот Аль-Му'джам Аль-Кабир, еще у меня с комментариями, вернее, с тахриджем Аль-Хайthами. Давайте посмотрим. Вот здесь то же самое, что его курси над всеми небесами и землей. Ва инна лаху атитан. Тут, конечно, маленькая ошибочка. وَإِنَّ لَهُ أَطِيطًا كَأَطِيطِ الرَّحْلِ الْجَدِيدِ إِذَا رُكِبَ مِنْ ثِقَلِ رواه أبو يعلى. Ну, это здесь ошибка издания, это равах Табарани, да? Филь Кабир. Видите, Кабир это у Табарани. Теперь, что говорит Аль-Хайthами? Внимание, это учитель Ибн Хаджар Аль-Аскалани. И сам он ученик Аль-Хафиза Аль-Ираки. Внимание. وَرِجَالُهُ رِجَالُ صَحِيحِ. Все передатчики этого хадиса из Сахиха Аль-Бухари или Муслима. Это Риджаль Бухари и Муслима, да, или одного из них. Кроме Абдулла ибн Халифа Аль-Хамадани, вахуа Сика. И он тоже заслуживает доверия. Также его удостоверил Ибн Хиббан. Дальше тоже признанный имам Абу Аш-Шейх, Абу Мухаммад Абдулла ибн Мухаммад Аль-Асбахани, великий имам. Он здесь привел иснад, тоже до Ибн Халифы, и тот самый хадис, что Аллах на троне, арш и курси над всеми небесами, и то, что он скрипит. «Инна лаху атитан ка атит рахли ида рукба мин сикали». Даже есть добавочка «Ма яфдуль минху арбу асаби». И даже не остается 4 пальца. Это Абу Шейх Аль-Асбахани. Идем дальше.
Также признанный имам, хафиз кабир, джалиль, это аш-шария, Абу Бакр аль-Аджурри. Давайте посмотрим, что аль-Аджурри приводит. Вот в этой главе он говорит: «Зикру сунани лати даллат аль-уқала аля анна Аллаха аля аршихи». Упоминание текстов сунны, указывающих разумных людей на то, что Аллах на троне. Теперь, какие эти тексты для разумных? Внимание, для разумных. Давайте посмотрим. Вот здесь он привел то же самое, что «Ва иннаху ла яэтту атиту рахли бирракиб». То же самое предание. И Аль-Аджурри считает его достоверным. И он считает, что это сообщение для разумных, направляет разумных. Теперь Аль-Ибана Абу Абдилля Убайдуллах ибн Батта Аль-Укбари, или Укбари, можно и так, и так. Давайте посмотрим, что он здесь приводит. Глава о троне и также глава о вере, что Аллах над аршем. Вере. Так что он берет на веру? Давайте посмотрим. Инна лаху атитан ка атиту рахли аль-джадиди идha рукиб. Слово мин фикали здесь нету. Но основа, что скрип, что трон издал скрип, вот здесь то же самое упоминается. И Ибн Бата тоже на него упирается и говорит: вера в это. Дальше величайший хафиз Кабир ад-Даракутни, это, наверное, во всем этом списке самый знающий по хадису, кроме Ахмада, ад-Даракутни. Его книга Ас-Сифат. Давайте посмотрим. Вот здесь он тоже сам приводит длинный хадис, и вот здесь «Ва иннаху ла яэтту атита рахли бирракиб». И он издает скрип. Дальше он начал разбирать. Иснад выявляет какие-то там, скажем, и, внимание, не послабляет хадис. Он говорит, что более достоверно от того-то и от того-то. Но сам хадис не послабляет. Он указал, какой путь более правильный. И не увидел в этом хадисе никаких проблем ни со стороны матна, ни со стороны иснада. Дальше также известный имам, хафиз Абу Абдилля Мухаммад ибн Исхак ибн Манда, Китабу Таухид. Давайте посмотрим. Здесь он приводит тот же иснад, конечно, матн здесь более короткий, и то же самое говорит. «Ва иннаху ла яэтту атита рахли бирракиб». И дальше он здесь говорит, внимание, здесь разбирая иснад и так далее, говорит: «Ва иснадуху сахихун муттасиль». И цепочка этого сообщения достоверная, не оборванная. Вот, пожалуйста, имам Ибн Манда, хафиз Кабир, тоже удостоверяет. Теперь выдающийся мухаддис, как его называет Ибн Кайим, Бухари аль-Магриб, аль-Бухари Магриба, Ибн Абдиль-Бар, лучшее издание. Давайте посмотрим. Вот тут он приводит иснад длинный, и внимание, «Ва иннаху ла яэтту атита рахли бирракиб». Тот самый хадис, тот самый иснад, это аль-Хафиз Ибн Абдиль-Бар. Идем дальше. Также мы не оставили в стороне хафиз аль-Байхаки. Хоть он и имеет некоторые каламитские взгляды, да, он не ашарит, но имеет некоторые ашаритские влияния, и он, к сожалению, попал, да, наверное, из своего шейха Ибн Фурак. Но он привел кого? Аль-Хаттаби, который удостоверяет. И сам аль-Байхаки тоже удостоверяет и соглашается с одним из и риваятов. Здесь аль-Байхаки приводит от аль-Хакима, своего учителя, цепочка и так далее, и слова Аби Мусы. Уже не хадис, а слова Аби Мусы, радийаллаху анху, где говорит: аль-Курси мауду'уль кадамейн. Курси — это то, что под ногами. Валяху атитун ка атиту рахль. И он издает скрип, подобно седлу. Речь о арше идет. Здесь аль-Байхаки говорит, что мы уже приводили слова Ибн Аббаса, то есть подобное. И говорит, в этом сообщении нету утверждения места для Аллаха. То есть аль-Байхаки делает как бы пояснение, что вот да, хадис он нормальный, достоверный, но однако в этом нету далиля, что у Аллаха есть место. Да, понятно, что данная ляфза — это калимитское выражение, с этим мы не согласны, но нас что интересует? То, что он, когда разбирал хадис, вот он смотрит, и он увидел только одну проблему, что нету здесь макана. В целом его это устраивает.
Но когда он уже хадис начал разбирать, он, конечно, его послабил. Но, внимание, вот здесь он хадис приводит, разбирает иснад и так далее, ривая, и говорит: «Вакад джа'ляху Абу Сулейман аль-Хаттаби фабитан ваштагала битауили». Однако Абу Сулейман аль-Хаттаби считал его Абу Сулейман аль-Хаттаб — это великий мухаддис. Да, имел некоторые тауляты, потом он их оставил, но это тоже всеми признанный, его часто цитируют именно аль-Ашаира. И он считал его достоверным, но начал делать тауиль. Ну, тауиль нас не интересует. Нас что интересует? Достоверный или нет? По мнению аль-Байхаки, афар от Абу Мус и Ибн Аббаса сахих. У него сахих. Но именно хадис Ибн Халифа даиф. У него. У аль-Хаттаби, как он говорит, и хадис тоже сахих. Теперь Аль-Хатиб Аль-Багдади, как это от него цитирует его современник Аль-Кади Абуль-Хусейн Ибн Аби Я'ля, сын Абу Я'ля. Давайте посмотрим. Потом вот здесь говорит Абуль-Хусейн, что я видел в книге Аль-Хатиба, это тот самый Аль-Хатиб Аль-Багдади, и привел иснад его и говорит, внимание, وَإِنَّ لَهُ أَطِيطًا كَأَطِيطِ الرَّحْلِ الْجَدِيدِ, и он издает скрип, подобно новому седлу. Аль-Хатиб Аль-Багдади тоже приводит, и вот Абу Бакр Ас-Сайдаляни его удостоверяет. Также признанный имам Абу Мухаммад Аль-Багави, который автор тафсира Шарх Сунна, тоже лучшее издание. Давайте посмотрим. Вот здесь он приводит вот с иснадом, делает разбор и так далее, и говорит тот самый хадис. «Иннаху ла яитту бихи атита рахли бир-ракиб». Затем Аль-Багави здесь упоминает слова Аль-Хаттаби, который тоже удостоверял, и делает тауиль. Аль-Хаттаби делает тауиль. И в конце Аль-Багави ему делает рад, как бы. Говорит: «Валваджиб фихи ва фи амталихи аль-иману бима джаа фи аль-хадис». Обязательно же в этом и подобных текстах, этому тексту и в подобных этому тексту верить все, что пришло. Вот таслим, и принять, внимание, вот тарку тасарруфи фихи биль акл, и оставить копаться в этом, используя свой разум. Он как бы на Аль-Хаттаби, Аль-Хаттаби сделал тауиль, акл подключил и сделал тауиль, как бы исказив хадис. И Аль-Багави ему отвечает: акл здесь не нужно, мы просто принимаем и верим. Это имам Аль-Багави, рахимахуллах. И еще откуда салафиты берут эти мерзкие взгляды, это Аль-Куртуби. Кстати, Ашарит, конечно, отсюда конкретно мы это не взяли, но даже вот в ашаритской книге, Саид, внимание, вот кого вы так хвалите, Аль-Куртуби, это приводит. Давайте посмотрим. Говорит Аль-Куртуби, и Абу Муса Аль-Аш'ари сказал: «Аль-Курси мауду аль-кадамейни ва инна лаху атитун ка атит ар-рахл». Он привел тот самый афар, который привел Аль-Байхаки. И подобное от Ибн Аббас тоже есть. Вот он привел, а потом привел тауиль Аль-Байхаки. Но сейчас нас тауиль не интересует. Нас интересует, они упоминают это в этом тафсире. Если бы это были такие мерзкие взгляды о Саид, почему это приводит Аль-Куртуби, это еще приводит Аль-Байхаки подтверждение и комментирует совсем другое, но не слабость этого хадиса, потому что он не слабый. Я, конечно, не утверждаю, что Аль-Куртуби в это верил. Просто, Саид, когда ты говоришь, что какие мерзкие вещи привел, страшные вещи о Дариме привел, у себя книга приводит, пожалуйста, внимательно читай свою литературу. И последнее, Ад-Дур Аль-Мансур, это Ас-Суюти, Ашарит, кстати. Саид, вот ваши ученые что приводят? Давайте посмотрим. Здесь он приводит Ибн Хумайд, Ибн Аби Асим и так далее. Аль-Баззар, Абу Я'ля, Абу Джарир, Абу Шейх. Вот многие из тех, кого я уже назвал, кстати. И говорит, что инна лаху атит, ка атит рахаб ар-ракиб, что он скрипит, трон скрипит, то есть под Аллахом Джалла ва Аля, из-за его тяжести, и не остается даже места с размером 4 пальцев. Говорит вот в этой ривае. И это тоже привел у себя Ас-Суюти. Саид, это тоже мерзкая книга. Как ты считаешь? Я забыл привести до Ас-Суюти Ад-Дахаби. Ну, давайте сейчас приведем. Лучше поздно, чем никогда. После того, как Ад-Дахаби все это привел, «Валь хадису сахих инда джамаа
من المحدثين. У группы мухаддисов данный хадис сахих, говорит Ад-Дахаби. Теперь кто это, что за группа? Внимание, он говорит. Его передал Дияуддин аль-Магдиси у себя в Ас-Сахих. Первый, кто читал хадис достоверным. И он говорит из условий Ибн Хиббана. И также хадис подходит условиям Ибн Хиббана, условиям достоверности имеется в виду. И он говорит, если эти имамы удостоверили, как кто? Абу Исхак ас-Саби'и, это табиин, великий табиин, да? Зовут Амр, ученик Ибн Аббаса, кстати. Потом Аль-Фаури, вы все знаете. Аль-Амаш, Ибн Михран, Куфи, тоже имам, тоже вы все знаете. Ва Исраиль, тоже имам. Ва Ибн Махди, имам. Ва Ахмад, ва Зубейри, Абу Ахмад Зубейри. Ва Вакия и так далее. Он говорит, если они удостоверили, если они считали это достоверным, فَمَنْ نَحْنُ حَتَّى نُنْكِرَهُ وَنَتَحَذْلَقُ عَلَيْهِمْ, так кто же мы такие, чтобы это считать слабым и заявляя, что мы знаем больше, чем они? Вот как называется Ад-Дахаби. А теперь давайте резюмируем и назовем всех тех, кто данный хадис конкретно удостоверил. Я это выложу в таблице. يا أشعرية يا أسافلة الورى يا عمي يا صم بلا آذان إني لأبغضكم وأبغض حزبكم بغضا أقل قليله أضغاني لو كنت أعمى المقلتين لسرني كي لا يرى إنسانكم إنساني تغلي قلوبكم علي بحرها حنقا وغيظا أيما غليان موتوا بغيظكم وموتوا حسرة وأسا علي وعب كل بناني قد عشت مسرورا ومت مظفرا ولقيت ربي سرني ورعاني وأباحني جنات عدن آمنا ومن الجحيم بفضله عافاني ولقيت أحمد في الجنان وصحبه والكل عند لقائهم أدناني لم أدخر عملا لربي صالحا لكن بإسخاطي لكم أرضاني